В общем-то, я хотел здесь больше показать не как печатать, а что бывает, если взять, вот возьму я плохой, после нанесения лака. Вот берем лак какой-то там. Лак пахнет ацетоном, дихлоротаном, чем попало. Если мы будем наносить этот лак на нашу букву, то этим лаком нашу букву мы можем полностью стереть вот что останется, если мы будем очень долго водить лаком по этой букве. Вот. Поэтому лак нужно наносить моментально, мгновенно. Вот, тут еще осталось, придется потом ее шкуркой доделывать. Ну, в принципе, в общем, вот так. Можно очистить потом. То есть лак надо наносить. Все. Вот один слой нанесли. И все. Пускай сохнет. Конечно, желательно нанести на всю кнопку. На всю поверхность. И пускай сохнет. Этот лак первый будет давать очень сильный отблеск. Все. То есть сейчас он будет давать очень сильный отблеск. Если когда он высохнет, кнопка будет блестеть. Крышка. Что не есть хорошо. Блестящая кнопка будет очень некрасиво смотреться. После этого лака по циферке прямо мазануть один раз. После этого лака я буду наносить 1-2 слоя матового лака. Вот. Опять же, толстый слой будет долго сохнуть. Надо приноровиться. Снять его надо. Ну, конечно, высохнет, ничего не будет видно. Но все-таки лучше подтеков нам не надо. Все, буквально прямо чуть-чуть. Работа очень нудная, но зато впоследствии получится очень красивые кнопки на клавиатуре. Ну, в общем, и так далее. Закрашиваем все. Да. Вот такой момент. Клавиша длинная. Ее, конечно, можно закрасить вот этот кусочек. Но после нанесения матового лака будет видно, что эти цифры были чем-то покрыты. Как будто выпуклость останется. Поэтому лучше уже сделать, наносить лак сразу на
всю поверхность. Так, раз. Причем вот то, что я лак наношу, он разъедает буквы, вот эти цифры, но впоследствии я буду наносить матовый лак. Вот он только одним касанием отпечатанной буквы, как только касается отпечатанной буквы цифры, мгновенно ее оставляет, делает из этой буквы просто черное пятно. Вот для этого я наношу как бы первый такой защитный слой. Я покажу, как проявляет себя матовый лак вообще на других поверхностях. В всяком случае, попробую это сделать. Так, вот все, я нанес, пускай сохнет. Значит, покрыто матовым лаком. Вот я сейчас обведу. Вот эти места не покрыты. А серединка, вот видно, как она дает отблеск. А вот эта часть, часть покрыта матовым лаком. То есть поверхность блестела после матового лака. Все прекрасно видно, но отблесков вообще никаких нет. Во! Вот так вот блестит. А вот эта поверхность не блестит. Вот что дает нам матовый лак. Вот сейчас я вижу, что вот эта вот поверхность блестит, отблеск дает. А середина покрытая вообще никак не реагирует на свет. Так, ну вот еще, допустим, пример. Вот я взял пакет. Вот он весь блестит. А вот эта часть, вот даже видно, вот это вот покрыто матовым лаком. Кстати, на ощупь он такой шершавый становится. Вот все блестит, а матовый лак вообще никак. Вот. Отблеска нет. Ну и еще вот банку взял какую-то. Я в ней флют держу. Вот видно, вот эта часть покрыта лаком. Вот этот кусок покрыт лаком матовым. Отблеска вообще никакого не дает. То есть он рассеивает свет. Так что матовым лаком пользоваться можно. Вот уже готовая, кстати, тоже покрыта матовым лаком. Отблеска вообще никакого нет. Вот кнопка. Вот она. Видно, что она дает отблеск. О, мы уже не видим букв. То же самое. Отблеска вообще никакого.
Кстати, после покрытия такое ощущение, что кнопка вообще вот она как родная стала. То есть, как будто этот лак, он прям вот и так и сидел на ней со дня изготовления. Вот. Вот. Блестят. После нанесения лака уже не блестят. Сейчас будем лак. Кстати, уже все высохли. Вот клавиша не особо получилось. Придется ее переделать полностью. Потому что цифра 6 все-таки чуть-чуть растворилась. Теперь после нанесения теперь на защитный слой наносим тонким слоем. Уже мажем сколько угодно. Все. Раз. Два. Если матовый лак нанести очень толстый слой, то наша буква будет выглядеть слегка размытой. Вот на этой ВК, конечно, на видео плохо видно, но буква как будто бы размытая, но в общем-то это даже, наверное, неплохо. Матовый лак я буду носить в два слоя. Первый слой высохнет, минут через 20-30 нанесу второй. Вот поспешил. Там первый слой не засох. Тоже поспешил. Вот слой первый не засох, и я содрал первый слой верхний. Теперь клавишу полностью переделать. Так что все-таки лучше, пускай они минут 30 посохнут. Забой пришлось переделать. Так. Вот две клавиши уже, две крышки, клавиши покрытые одним слоем матового лака. В принципе, уже можно так оставлять. То есть отблеска вообще никакого нет. Все, вот, допустим, не покрытая клавиша, вот она блестит. Вот тоже не покрытая. Хорошо блестит. Ее видно. А вот две покрытые. Совершенно вообще никакого отблеска. То есть с любого ракурса на нее смотри. Второй крыть, и будет вид, как будто бы не то что печатали, а как будто туда пластик уже изначально был вварен. Так, методом проб и ошибок я выяснил,
почему иногда буквы некоторые прилипают очень хорошо, а некоторые не прилипают. Оказалось, что нужно оставить вот эту бумажку до полного высыхания. То есть прижать сильно прижать букву, подержать, чтобы она прилипла. Подержать. И в таком виде пускай остается до полного высыхания. Иногда можно сделать шершавый, но поверхность сделать шершавой, но к шершавой поверхности очень хорошо и грязь прилипнет. Пыль или еще что-нибудь. Все, намочили. У меня уже пальцы болят. Вот, кстати, две у меня уже подсыхают. А и О, это которые с таким, как его назвать-то, пупырышек, не пупырышек, а можем же пальцами чувствовать, какая это клавиша. Эффект получается примерно как при изготовлении плат. То есть сам, сам тонер прилипает к пластиковой крышке, к тонеру прилипает бумага. Потом, когда мы оторвем бумагу, тонер останется на крышке, но чуть-чуть бумаги останется на самом тонере. Поэтому будет видно, что сама буква в таком бумажном ворсе будет вся. Но этот бумажный ворс прекрасно смывается водой. Сейчас я продемонстрирую. В общем, точно так же все, как при изготовлении плат. Можно просто взять, намочить палец, намочить ватку и тереть по этой букве. Ворс удалится. Сама надпись будет прекрасно сидеть на клавише, на крышке. Так. Ну вот сейчас попробуем. Вот. Ну, здесь, кстати, ворс почему-то не остался. Это простая ватка, уже смоченной простой водой. Чтобы удалить бумажный ворс, если такой остался. Все. Прекрасно. Здесь короткие бумажки, потому что здесь вот этот пупырышек. Я все-таки не стал рисковать с ним. Вот. Здесь чуть-чуть ворс видно. Такого чуть-чуть серого цвета буквы остаются. Конечно, лучше до полного высыхания оставить. Вот, кстати, вот он ворс, прям видно его.
ватка с обычной водой. Вот так. В общем, оставлять буквы до полного высыхания. Ну ладно, еще одну ради видео оставлю. Вот видно столько ворса тут. Вот я могу его удалять. Можно, конечно, пальцем тереть, но грязь будет въедаться в сам колпачок. Естественно, ватка тоже должна быть чистая. Вот примерно так. Я уже устал, так я теперь прижимаю ластиком. Резиновый как раз примет контур кнопки, повадка поможет. Высохшая, лохматая. Вот это придется переделать, очень высоко буква L стоит. То есть обе клавиши, обе буквы как-то уже неравномерно. Криво получилось. Отложу ее на переделку. Все, пальцы уж совсем устал. Уже практически невозможно пальцем сжать. Так, берем ластик, жмем ластиком. В общем-то, если она прилипла, она уже никуда не съедет. И пускай сохнет. И все. Осталось только покрыть лаком. По цифрам более одного раза не проводить лаком, потому что по буквам, по цифрам, потому что проведя по отпечатанному 2 раза, обязательно сотрется буква. Лак прекрасно сам растекается. Так, это первый слой лака. Он будет блестящим. После этого слоя, когда он высохнет, я уже нанесу матовый лак. Матовый лак я наношу первым потому, что он такой едкий, что только попадает на букву, мгновенно буква расплывается, он ее разъедает. Этот лак, как-то он помягче, наверное, что ли. То есть вот буквы не разъедаются. Так, черт. Но после
Там жена от нашествия бесится. Зато я покрываю сразу букву 2 слоями лака. Блин, тоже хочу нашествие посмотреть. Поэтому уже начал спешить. Вот, допустим, стрелка хороший отблеск дает. А вот эти вот уже ни с одного ракурса никакого отблеска вообще не будет. Вообще они становятся со временем как будто бы это не то что печать, а даже как будто это вплавленный пластик в пластиковую крышку. Когда все высохнет полностью, матовый лак просто сравнивается с самой крышкой и становится очень идеальное покрытие.